Продолжается наше путешествие на Алтай. Выехали из моего города родного Новосибирска ко мне в новую мою родину Алтай. Вот. Сейчас, проехав полпути, покушав, мы с другом Лехой, который помогает мне перегонять эти машины, поменялись местами. В Новосибирск мы приехали на моем автобусе дизеле 2.5 турбовом. Вот. И сейчас с Новосибирска на двух машинах выезжаем на белом высоком, вот этот, который с Саратова гоним, и на моем турбовом. Так вот, ребят, сейчас мы поменялись местами. Я с Новосибирска ехал на турбовом, сейчас опять сел на белый. И я вам скажу так, что у меня мотор на белом стоит атмосферный, но с новым ТНВД. И он едет резвее, быстрее, чем мой турбовый мотор, который я считал обслуженным, полностью исправным, динамика которого меня в принципе устраивала. Но сейчас на атмосферном моторе с новым, перебранным, с новыми там запчастями, внутренностями, потрохами ТНВД, атмосферный мотор идет веселее и бодрее, чем турбовый. Вот такой парадокс. Вот такой парадокс. Я удивлен. Едем в крутой подъем Козлуха. Леха на тяговом мосту едет на 3-й передаче. Я еду на 1-й передаче. Вроде так договорились. Не знаю, сейчас на вершине возьмем интервью, как он с исправным топливной аппаратурой, обслуженной, новой. Насколько тяга меняется. Я на 1-й еду, он на 3-й. На 3-й! Такого, наверное, не было еще в Козлухе. 2 полосы заняты, встречки нет. Капец. Давай, Гарри, давай, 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 давай. Обалдеть. Что творит? Сразу ТНВД испытываем в горах. В самых сложных участках. Все, сложный участок самый сложный прошли. Я на 1-й вытянул, он на 3-й. Охренеть. Запас у него, конечно, большой. Вот. Будем делать так, чтобы я никогда не встревал на этом крутом подъеме. Нереально крутом. Он там вообще еще и, блядь, щебенка здесь отсыпана. Вставал прям конкретно. Я залипал. Еще и с грузом, еще и с прицепом. Не всегда вывозила машина. Но вот на таком с прицепом, мне кажется, спокойно можно выехать. Так, 1-ю включаем. Давай, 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 родимый. Короче, поднялись мы на подъем. И Леха вообще, блядь, упер куда-то. Ускорился прям нереально. Я уже сигналю, чтобы остановился. Домой хочет. Короче, мы забрались в горы, проехали большой участок расстояния. Сейчас была у нас гора Козлуха. Новый эксперимент. Вот. Вот стоят 2 автобуса. Вот. На этом автобусе, он турбовый, мой, у него тут ТНВД стоит, штатный, стандартный, я с ним никогда не заморачивался, ничего не делал, я им владею уже 5 лет, он уже в моих руках накатал 1050, наверное, может 100, не знаю, очень часто я на нем езжу, раз в неделю 600 километров накатываю, и зимой, и летом, и во все времена года. Вот он автобусик, который мы пригнали из Саратова. Да, значит... Этот автобусик, там стоит ТНВД, который отремонтировали ребята.
Виталя полностью его перебрал, новые компоненты, новые там всякие плунжерные пары, там то все, сальники, корпус восстановил, все. И вот у этого автобуса, у моего, совсем стандартным, не ремонтируемым ничем, турбовый мотор стоит, и он по тяге заметно проигрывает вот этому обычному атмосферному мотору. И я вам скажу, и по трассе, несмотря на то, что у него здесь большие колеса, другой тяговый мост стоит, вот эта машина, она не уступает ничем турбовому, у которого 14 колеса, а даже его превосходит. И получается, что вот банально топливный насос, несмотря на то, что здесь, кстати, двигатель стоит контрактный, я тоже у другого товарища покупал, он, блядь, жрет масло, литр на 1000 километров жрет, даже больше. Вот, с таким мотором, с исправной аппаратурой, форсунки не знаю в каком там состоянии, но ТНВД здесь стоит восстановленная, полностью отремонтированная, новая, он едет легче, лучше, чем стоковый турбовый бус мой. Вот такие вот дела, такая вот штука. Поэтому я вот для себя даже открыл, что восстановленная аппаратура, хорошая аппаратура, она будет ехать даже на моторе, который не совсем исправный. Вот. На форсунках, которые под вопросом, вообще не знаю, живые они там, совсем живые, не живые, какое там давление на них идет. Вот такие дела, да.